Здрасте. Привет. Как вас зовут? Степан Андреевич. Приятно. Ну, не знаю, надолго ли. Привет, девчонки, вы совершеннолетние? Да. Прекрасно. Это значит, вам есть больше 18 лет. Уточняю вдруг. На всякий случай, вы не знаете, что такое совершеннолетие. Нет, мы знаем. Сколько будет 7 умножить на 8? 8. 7,8. 56, 56. Распомните таблицу умножения, то есть сомнения. Ну-ка, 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 ну-ка. Ну а чем занимаетесь тогда, расскажите. Ну, сейчас э, я учусь на юриста. Вы учитесь на юриста? Ух ты, интересно, коллега моя будущая, а где учитесь? Не коллега, не коллега. Нико Лего. Лего Лего. Лего Лего Нико Лего. Вита Ника. Здрасте. Привет. Как ваши дела? Ничего. Бомбят, правда, немножко, а так хорошо все. Ну, время сейчас такое сложное. Сложное. Беда в том, что наши же бомбят, понимаете? Вот как Соловьев сказал, так оно все происходит. Горит по тылам, бить по тылам, а летит все по городу. Это, конечно, ужасно. А вы откуда? Из Читы. А, к вам-то не летит. Все летит к нам. Чита, чита, чита. Господи, холодно у вас уже? Нет, еще тепло. Давайте определимся, что в нашем понимании тепло. Вот у меня тепло это плюс 30. Ну и у нас пока еще плюс 30. Хорошо, хорошо. Вы в речке купаетесь или что? -то. У вас там есть какой-нибудь водоем в Чите? Есть водоемы, да. Ну, я не знаю просто, расскажите мне. Ну как, люди там уже приезжают, отдыхают еще. Ну вообще, в принципе, в августе в начале уже запрещено купаться. Как запрещено? В смысле запрещено? У нас есть территории, где запрещают купаться? Я не знал. Да ну нет. Просто православно, что уже нельзя купаться. А, вот это вот Илья воду у нас, сал, да? Да. Вот уже да. мерзается. Нет, бы сходить в туалет. Так нет, ему надо вот это вот пойти в реку. Ну, у нас везде так вот это вот. Насрать, нассать, соседям нагадить. Это мы любим страну. Сто процент. Страна, страна у нас хорошая, народ прекрасный. Люди говно. Угу. Понимаю. А где ваши родители? Папа, мама. Они уехали отдыхать. И вас бросили? Вы совершеннолетние? Да. Понимаю. А муж у вас есть? Нет. Почему? Учусь еще. Нам на жену? Нет не на жену. Я не знаю, но ну, если у нас где-то запрещают купаться в водоемах, потому что у нас есть и высшее учебное заведение, которое учат на супруг. Супругу. Нету. Точно нет? Ну я же не молод, я не знаю. Я учился последний раз очень давно, больше 20 лет назад. Не на мужа, скажу честно, сразу предупреждаю, учился не на мужа. Шансов немного. Да, тем более Чита, вот это я поеду, даже из военного Белгорода понесет меня черт в Читу, да никогда. Почему? Ну, потому что благословенная земля, почти Украина, чего ж я попрусь в Читу? А ну, почему нет? Ну, вы можете себе представить идиота, который из благословенной украинской земли попрется в Читу? Ну, знаете, уж лучше... Нет, вы к нам тоже, наверное, все-таки не стоит. Но фильм был просто такой. Euh, как же назывался-то? Никулин там играл. Не? Миронов. Им бы понедельники взять и отменить. Не помните такой фильм? Бриллиантовая рука. Не видели? Ну, тоже там, вот приезжайте к нам на Колыму. Он наш бедный подавился от радости. Так ему на Колыму хотелось ехать. Говорит, нет, нет это же лучше вы к нам. Так и вы мне тогда, вот, приезжайте в читу купаться запрещено. Чего же я туда попрось? У нас зимой меньше, У нас зимой холоднее 10 градусов мороза не бывает. Чего же меня черти в читу-то понесут? 20 градусов за всю зиму прошлую было дня три. А так около нуля. Я поеду в читу. Ну что вы? А, вы? а вы в Крыму были? Да. Давно? Да, давно. Но ну, еще маленькая были? Нет. Ну, уже при историческом материализме или до исторического материализма? После. Были уже после исторического материализма, да? Тогда боюсь, да. приглашение в Крым становится неактуальным, потому что по законам соседней страны вы нарушили административный кодекс, и боюсь, вас туда просто не пустят. Пустят. Mm -hmm. Пустят? Да я вам говорю, нет. Я вам говорю, да. Да вот точно нет. Там же референдум с завтрашнего дня проводится. А меня пустят. Ну как же ж вас пустят? Вы гражданка Российской Федерации, ну впрочем, как и я. Но я-то в Крым не ездил во время оккупации, а вы ездили. Данные об этом сохраняются в электронных реестрах. Вас больше в Крым не пустят. Почему? Ну потому что вы нарушили законы украинской, украинского государства. А Крым по референдуму, по результатам референдума, как говорят экзит, экзит-пола, вернется назад в Украину. Вряд ли. Ну, что значит вряд ли? Так говорят полы. Другое дело, мы можем силой их не пустить. Опять забросаем бомбами, будет вам Олимпиада. Это, конечно, возможно. Но вряд ли Путин, чтобы пустить вас в Крым, станет бомбить, расходовать бомбы. Ну, правда, он же ж вас, наверное, даже не знает. Может быть. Не, ну, если вы с ним знакомы, то давайте как бы будем вступать в коррупционные связи. Вы знакомы с Владимиром Владимировичем? Знаете его распорядок дня, маршруты перемещения? Нет. Ну а что же меня обманываете? Что же мне в заблуждение будете? Я думал ценное знакомство приобрел в чат рулетки, а оно оказывается, оно оказывается нет, а оно оказывается нет. Ну а что вы о нем знаете? Расскажите мне, может быть, все-таки мне это окажется полезно. А что я о нем знаю? Да ничего. Ну, вы же сказали, как что вы с ним, муж? с ним знакомы. Мужик. Я не говорила, что я с ним знаком. Да, я сделал ложные выводы. Шторы у тебя хорошие из клеенки. На моротворец. Стоит сотки. На моротворец. Песня про зайца. Да я помятаю, Да то я дурня увимкнул. Я, звездно, помятаю, братаков. Так, і я бачу, що зараз на нашому колишньому флагмані, е, ще 35 людей залишається, тому ще раз закидаю посилання на нашу трансляцію, яка зараз є головною. Найтбот залишив посилання. Ви бачите посилання Найтбота, Заходьте. Он Едік Пилипенко залишає е, весь час посилання на нашу головну трансляцію сьогодні. Переходьте за цим посиланням і побачимось. на головном чатику. Так, Харьков, загроза баллистики, также Х-59. Будьте обережны.